Сказка о рыбаке и рыбке. Жил старик со своей старухой. Что еще со старухою делать? У меня этот старый пень, рыбак хренов. Где ты? Ой, я тебе сюрприз приготовлю. Ой, ты кто? Старик? Да старик я, старик. Слышь, что с тобой приключился, старуха? Поймала, значит, рыбку золотую. И отпустил, дурец. Да час, час. Три желания, как положено. Первое, значит, годков 30-40 сбросить. Второе, одежку себе получше. Ну и третье, ты уж, старуха, не обессудь. Обещала мне рыбка, что будет меня дома ждать девица красная. Вот такой сюрприз. Где она, кстати? Где ты, моя девица? Где ты, моя красная? Ау-у-у! Ваня! Ванька, Ванечка! Ванюха! Ванюшка, ты мой! Ой, Ванька! У меня для тебя тоже сюрприз! Во-первых, Ваня, только не падай! Я теперь снова девица да девица, а во-вторых, я в КПРФ вступила, так что я теперь красная.